Мы у подъезда во дворе нашли коробку, и вдруг оттуда показался чей-то нос. Мы подошли, а там хвостом виляет робко смешной такой и добрый настоящий пес. Родители, родители, скажите, не хотите ли собаку разрешить мне привезти домой? Родители, родители, в глаза его глядите вы, он смотрит так, как будто он давно уж мой. Я косточки ему приберегу с обеда, а в миску я налью побольше молока. Но вьется возле ног пушистый непоседа, как будто